Сара Монтьель и Раф Валлоне в фильме «Продавщица фиалок». В фильме снимались Фрэнк Виллард, Томас Бланко, Пастор Серадор, Тони Солер, Феликс Фернандес, Роберт Пиццани и другие. А также Анна Марискаль. Авторы сценария: Мануэль Вильегас Лопес и Хесус Мария де Росамена. Заглавная песня «Продавщица фиалок» на слова Монтесиноса. Оператор Антонио Балестерос. Производство Бенито Перохо, Викфильм и Треви Кинематографика. Режиссер Луис Сесар Амадори. Гвоздики, камелии, самые красивые цветы. Легко и, сеньорита? Нет, спасибо. Сеньорита, купите билетик. Давайте, будьте смелее. Фиалки, фиалки. Фиалки в декабре купи мне. Спасибо, сеньор. Фиалки? Да. Они приносят удачу. Всего один реал. Ладно. Спасибо, сеньорита. Соледад? Соледад. 5 штучек. Фиалки, сеньор? Нет, нет, не отказывайтесь. Фиалки для двух прекрасных дам. Видали? А мы даже не начали. Не пойму, что в ней такого. Фиалки. И 20 лет от роду. Что ты здесь делаешь, Лола? Пришла за тобой. Где проводишь Рождество? Нигде. Тогда отведаешь виноград в моей гримерке. Я не смогу. Нужно продать все это. Ладно. Удачной продажи и всего наилучшего. Спасибо, Лола. С Новым годом! Фиалки! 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 Для вашей подружки. Спасибо. Не за что. Эй, Соледад. Я слушаю. Так и будешь продавать? Да, надеюсь. Мы решили, что ты должна убраться. И кто так решил? Все. Вот как? Большинством голосов или единогласно? Считали по носам. Утрись, подружка, я не уйду. Не уйдешь? Не уйду. Не уйдешь? Не уйду. Что ты о себе возомнила? Ну и темперамент. Это тебе за красотку! А это! Поздравляю, Фернандо. Год кончается в цветочках. Спасибо за цветы.
Где они? Должно быть в ложе. Тебе понравится. Лишь бы не были слишком умными. Это наводит тоску. Они не умны. А хороши? Лесно. Красота — единственное качество, которое я признаю в женщинах. Согласен. Впереди такая ночь. Черт, твоя невеста. Мы влипли. Фернандо, рада, что тебе уже лучше. И я рад тебя видеть. Но ты же собиралась в оперу. Я передумала, когда Карлос сказал, что ты не пойдешь. Был болен. Очень болен. У него был жар. Был и есть. Особенно сейчас. Ему полегчало, и он решил хоть на минуту повидаться с Магдаленой. И мы пришли пожелать тебе исполнения всех желаний. Пойдешь с нами? Невозможно. Может быть, рецидив? Домой и бегом. Ладно, тогда до завтра. А как ты догадался, что я приду в Аполло? Предчувствие. Предчувствие. Ладно. Тогда пока. Хорошо, просто здорово. Блестящая идея пойти в Аполло. Браво. Ну, ошибся в расчетах. Но это поправимо. Эй, ты, красотка. Вы мне? Да, красотка. Возьми это, поднимись в пятую ложу и передай двум сеньоритам, что друзья ждут их в салоне Болеро. Слушай, красавчик, я продавщица фиалок, а не девочка на побегушках. Это не одно и то же. Хорошо, что пришла. Наверняка понадобишься. Где палка? Там, под дверью. Всегда пристают одни и те же? Нет, разные, но с одними намерениями. Мой выход, пошли. Подойди. Какая грация. А какие телеса. Подойди ближе, очаровашка. Нам хочется тебя разглядеть. А ты не поешь? Мне нравится музыка. Хоть у одной девушки хороший слух. Почему изменили программу? Потому что в Аполло обещали бросать бомбы в красивых девочек. И мы привели вас сюда, чтобы уберечь. Кстати, какую хочешь оберегать ты? Отпусти ее! Ты, животное! Пусти меня! Пусти немедленно! Давай, детка, одну милость. Ласку, ласку, ну давай. Оставь ее. А если нет? Усатый прав. Нет, сеньор прав другой. Что ты понимаешь? Прошу, сеньоры, ради бога. Музыка, музыка!
Спасибо. Не за что. Сеньоры, прошу вас, пора! Настал час! Прошу, один момент! Новый год! Сейчас часы пробьют 12, осталась минута. Приготовьте виноград, часы бьют уже 12. Виноград, Новый год! Новый год! Новый год! Пополам? Разумеется. Одну вам. И вторую. Да здравствует прогресс! С Новым годом! Вива 20 век! С Новым годом, цветочек. Соледад. Соледад. С Новым годом. Сеньорито. Фернандо. Солидад? Простите. Пусть сбудутся все твои желания. Я хочу стать похожей на тебя, петь как ты. Скромное желание, малышка. Придется опекать вас обеих. Можешь начать с ужина. Давно пора. Верно, пошли. Фернандо! Продолжим наверху. Начинайте без меня. Я ужинаю с тобой. Нет, спасибо, те сеньоры ждут вас. Я хочу поужинать с тобой. Вот вы говорите «хочу». А если я скажу «нет»? Я не поверю, потому что твои глаза говорят «да». А сейчас, многоуважаемая публика, салон «Болеро» продолжает свою программу. Музыка, маэстро. Давай Полю Шинеля. Полю Шинеля. Позвольте. Какой сюрприз. Не думала, что встречу вас. Простите, дон Фернандо, Лола клиента требует Поли Шинеля. Обещают больше не щипать. Не пойдет, на сегодня хватит. Икры так болят, что придется пить сидя. Нет Поли Шинеля? Тащите сюда все свечки и спички. Поли Шинеля, Поли Шинеля, Поли Шинеля. Они могут сжечь заведение. А я могла остаться хромой. Нет. Не волнуйся. Сеньорам нравится песенка. Они кто поет, верно? Верно. Тогда спою я. Смело. Вы сохраните заведение, а ты ноги. Объявляйте. А если будут приставать? Я буду тебя защищать. Ты мне веришь? Да. По просьбе уважаемой публики, Поли Шинель поет сеньорита Соледад. Соледад. Сотни человек за мною увивались, в штатском и в мундирах в друзья набивались, как марионетки на ниточке за мной. Cata, catapun, catapun, pun candela, arsa parriba, policinella, cata, catapun, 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 como los muñecos en el pim pam pum. Hay un viejo loco que lo traigo frito, y para que baile tiro del hilito. Y aunque se resiste sin querer saltar, lo hace muy contento si me oye cantar. Cata, catapun, catapun, pun candela, arsa para arriba, polichinela. Cata, catapun, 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 como lo
Как вам? Великолепно. Она захочет? Петь здесь? Не мечтай. De esos que se pintan lunares y ojeras, que al verme en la calle ir con seis o más, siempre dice, ay nena, que asediada estás. Cata, cata, pum, cata, pum, pum, candela, arsa pa' arriba, polichinela, cata, cata, pum, cata, pum, cata, pum. Ay, como los muñecos en el pim, pam, pum. Давай поздравим ее. Она того заслужила. Погодите, нас опередили. Слушай, а ты мила. В новогоднюю ночь все красивы. Нет. Я готов повторить это на следующий год. Завтра в 3 на мосту Сан-Луис. Придешь? Так скоро? Это уже следующее столетие. И кроме того, предстоят 12 часов мучительного ожидания. Придешь? Может быть. Мне пора. Мы с подругой живем в одном доме. Подожди. Мы забыли об одной вещи. Время прошло. Нет. Нет? 12? Полночь. С Новым годом, Солидат. С Новым годом, Фернандо. Сеньорито Фернандо еще спит, но если герцог... Я сам его разбужу. Поздравляю со вчерашним. Новый скандал. С модисткой в кабаке низкого пошиба. Она не модистка, она цветочница. Уже донесли? Да, весь Мадрид говорит. У тебя есть семья, имя. Я требую серьезности в новом году. Верно. Сегодня начинается год. Поздравляю, брат. Слушай, Фернандо, пора остепениться и не терять голову. А она не на месте? Фернандо! Не сердись. Серьезный человек — это чудовище. Хватит глупостей. Тебе пора жениться. Жениться — это не обязательно. Я ведь не на службе. Я говорю серьезно. Магдалена — отличная партия. Идеальная подруга. Ты прав. Женись на ней. Ты спятил? Ясно. Разбудил меня, чтобы сказать, что я псих. Разбудил? 3 часа дня. 3 часа? 3? 3. Луис? Луис, давай одежду быстро. Любой костюм. Где он? Луис? Луис? Что ты делаешь? Ищу идеальную подругу моему костюму. Вот она. Это невыносимо. Тоже не нравится. На тебя не угодишь, братец. Да, спасибо, что разбудил. У меня важное свидание. Спасибо, Альфонсо. Прости, Солидат, я опоздал. И ты меня, я только пришла. Хорошо. Дай на тебя посмотреть. Как ты хороша при свете дня. Сегодня прекрасный день. Еще одно чудо. Сначала фиалки, сейчас солнце. Как тебе удается? Очень сильно желаю, и сбывается. Очень просто.
Тогда я буду прорицателем. Закрой глаза и очень сильно пожелай чего-нибудь. Вот так. Было это? Куда поедем? Хоть на край света. Неплохо. Там я еще не была. Хорошо. Это и есть край света? Почти. Прошу, дон Фернандо, в центре? Нет, там. Красное вино, как всегда. Сейчас, дон Фернандо. Вас здесь знают. Часто захаживаете? Да, но с тобой впервые. Нравится? Да. Отсюда виден Королевский дворец. А по той дорожке ходил Гойя, когда писал для короля. А передо мной королева. Как в сказке. На один день. Нет. Королевами остаются на всю жизнь. Фернандо, не надо обманывать. Я пошла с тобой, не знаю почему. Но завтра я буду продавать цветы, а ты снова будешь сеньорито. Но это не важно. Понимаешь? Почему не отвечаешь? А что тебе ответить? Я счастлив, потому что ты заговорила на «ты». Потанцуем? Да. Ты счастлива? Счастливее, чем до того, как узнала меня. Намного. Хочу услышать, как ты поешь, когда счастлива. Мадридские свидания бесценны. Простой пьянчушка, посол надменный. Среди кокеток модных я блистаю. Развеселю, если надо, приласкаю. Como el que la ama, era mi novio, mi pasión, mi vida, era mi alegría, era el mundo entero, era ese novio que jamás se olvida, era mi cariño, mi querer sincero. Me decían al mirarme tan dichosa, es rosa de Madrid. Es rosa de Madrid, madrileña la más Barbie primorosa. La flor de Chamberí, la mocita más juncal y más hermosa. De labios de rubí, la que va por esas calles tan marchosa. Por eso dicen que soy rosa de Madrid. La mocita más juncal y más hermosa, de labios de rubí, la que va por esas calles tan marchosa, por eso dicen que soy rosa de Madrid. Прекрасно. Ты просто чудесно поешь. Не обманывай. Я ведь всему верю. Фернандо, где тебя носило? Иди сюда, скорее. Не уходи. Так рано и во фраке. Точнее, поздно. Глаз не сомкнули, ищем тебя. Мы здесь в кредит. И ждем, когда кто-нибудь заплатит. Фернандо, наконец-то. Прости, милая. Куда ты запропастился? Завтра постараюсь все возместить. А сейчас? Я не один. Увидимся. До завтра, пока.
Пако. Дон Фернандо? Где сеньорита? Ушла, сеньор? Я очень доволен. Я думал, ты ненавидишь приемы. Я их ненавижу, когда они обязательны. А этот прием обязателен? Нет, не совсем. Магдалена устроила праздник в твою честь. Она тебя любит. Она сирота и хороша собой. У нее титул, состояние, влияние в политике, 2 замка во Франции. Продолжишь инвентаризацию потом. Ну, выяснил? Да. Что? Никто ничего не знает. Это абсурд. Она должна где-то жить. Ты просто плохо искал. Спасибо. Обошел театр, опросил цветочниц. Они не видели Солидат с той ночи. Ты должен ее разыскать. Сам ищи. Любовь обостряет зрение. Истинная правда, Фернандо. Видишь? Я же сумела тебя найти. Добрый вечер, Магдалена. Как ты, Фернандо? И ты, Карлос. Мы как раз говорили, что я пойду в буфет, извините. Говорили обо мне? И об этом вечере. Я бы не променяла его ни на один праздник. Фернандо, сегодня ты несчастлив. Почему? Когда я рядом с тобой, мне завидуют все мужчины. Я тебя хорошо знаю. Тебя что-то печалит? Ты умна, я тобой восхищаюсь. Но ты не влюблен в меня. Чего мне не хватает? У тебя есть все качества, чтобы сделать мужчину счастливым. И мало недостатков, чтобы привлечь тебя. Так? Твое совершенство меня слегка пугает. Я знаю свои недостатки, и не слишком приятно, когда их справедливо осуждают. А тебе не хочется изменить жизнь? Ты мог бы достичь больших высот? Тебя не соблазнит, к примеру, политика? Политика? Она меня не привлекает, и у меня нет своего мнения. Должу свое. И не останешься в стороне? Используем его пополам. Я не принимаю подарков от женщин. Даже от меня? Даже от такой восхитительной и совершенной, как ты. Спасибо, Фернандо. Ты начинаешь нести чушь, значит, все в порядке. Еще один день в заперти. И так уже 2 недели. Что с тобой происходит? Я боюсь с ним встретиться. И не хочу. Он тебя не узнает, когда увидит. Думаешь? Особенно если будет под руку с другой. Купит цветочки, а тебе бросит монетку. Замолчи. Он мне понравился. А потом я его приревновала, и теперь не хочу больше его видеть. Это не причина грустить. Тебе надо работать. Это мое дело. Пока есть денежки. А потом это будет мое дело. Не будет. Пойдешь к театру, как обычно? Куда угодно, только не к Аполло. Ты позволишь, Фернандо? Еще одна привилегия старшинства. Для него это отдых. Он совершил подвиг, пойдя с нами. Ошибаешься, Магдалена. Обожаю Пуччини. А я обожаю Мими. Вот. Фиалки хорошо пахнут. Извинись за меня. Придумай что-нибудь. Я сейчас.
Добрый вечер. Оставь меня. Где ты была? Я тебя всюду искал. Неправда. Уверяю. Почему ты спряталась и почему пытаешься убежать? Я вовсе не убегаю. Пусти. Нет. Не желаю снова по всему Мадриду искать тебя. Может, скажешь, что страдал без меня? Да? Страдал? Да, немного. Немного? Очень. Поклянись. Нет, не надо клятв. Это пустяк. Я ни на что не имею права. Ничего не хочу. А теперь... Ты оставишь меня? Нет. Никогда. Сейчас в салонах принято здороваться, слегка подняв руку в направлении человека. Ну как? Шарман, прелестно. То есть более или менее. Ясно. Не выходит. Придется научиться светским манерам. Все получится. На чем мы остановились? Ага, вот, глава вторая. Приветствие важной персоны. Подойдите, милая моя. Вы просто очаровательны. Ты сделаешь реверанс или нет? Уважаемая сеньора. Нет, нет, не так. Просто сеньора и хватит. Или герцогиня. Сеньора и герцогиня, говорят кухарки. А уважаемая просто людины. Отлично, Лола. Прекрасно, она права. Просто сеньора. Иногда и этого много. Привет, Фернандо. Как поживаете? Я просто счастлив. Нет, нет, не просите, мне пора. Я ухожу. Мне не хочется, чтобы ты усвоила эти манеры. Нет? Нет, иначе ты перестанешь быть собой. Какой сегодня день? 28 января. Точно. Ровно год с того вечера, как ты по моей вине пропустил целую оперу. Пропустил оперу, но обрел любовь. Это важная дата. Ее надо отметить. Это мне? Нет, не надо подарков. Они не нужны. У меня есть ты. И все же на денег. Драгоценности надо показывать. А мне они зачем? Я здесь одна. Никого не вижу. А кого ты хочешь видеть, кроме меня? Ты не понимаешь. Я так тебя люблю. Знаешь, когда тебя нет, я тебя жду часами, а иногда целыми днями. И так ревную, что жить не хочется. Но это глупости. Ты не знаешь середины. Либо бунтарка, либо мимоза. Мимоза. Недотрога. Я влюблена без памяти в красавца смуглого. С темными очами. Так нежны слова его, он с ума меня сведет сладкими речами. Ты меня любишь страстно, знаю, но ревную, умираю. Только лишь от слов, что ты мне повторяешь вновь и вновь. Repetirme así, mimosa, mimosa. No me seas talamera ni engañosa, si ya sabes que te quiero, que por ti me muero, de que estás celosa, mimosa. Cuando viene enamorado por la noche a verme, yo le finjo enojo con un gesto de tristeza que hasta se humedece del llanto mis ojos.
Y él al verme así enojada me pregunta ansioso ¿qué te pasa a ti? Mas yo no contesto nada y al verme callada me repite así mi moza, mi moza. А сейчас пошли. Надо отметить сегодняшнюю дату. Пойти с тобой? Ты это серьезно? Сеньорита, разделите со мной столик в лучшем ресторане Мадрида. Добрый вечер. Прошу, сеньор герцог. Сколько можно? Герцог мой брат. Хорошо, сеньор. Сюда, прошу вас. Сеньора графиня, сеньоры, добрый вечер. Секунду. Выбирайте столик. Итак, Фернандо. Привет, Магдалена. Как ты? Я думала, тебя нет в Мадриде. Год не виделись. Я живу на седьмом небе. Нелегко возвращаться. Ты неисправим. Может, присоединишься к нам? Я не один, Магдалена, я с сеньоритой. О ком ты? Я не вижу никакой сеньориты. Черт, ее сразу видно, она очень красива. Сеньорита Солидат, графиня де Бласин. Магдалена, друзья тебя уже заждались. Это уже почти грубость, Фернандо. Уподобляешься тем, кто тебя окружает. Зато теперь я позволяю себе ни перед кем не отчитываться. Даже перед близкими? Передо мной? Извини. Ни перед кем. Что ж, очень жаль. Наверное, нам не стоило сегодня встречаться. Возможно. Сеньора графиня, столик готов. Спасибо. Но мы не останемся. Ваше заведение не слишком разборчиво в клиентах. Ты доказываешь это своим примером. Это все из-за меня? Ничего. Будем жить нашей жизнью. Нравится это кому-то или нет. Ну, тебе нравится? Ох уж эти благотворительные концерты. Беда в том, что билеты может купить любой. Он не любой, но явиться сюда с этой женщиной — это просто вызов. Не переживай, Магдалена. Какие бы наряды ей не покупал Фернандо, она всегда будет выглядеть служанкой. Ты плохо видишь, Исабель.
Она выглядит королевой. Выйдем на минуту. Надо поговорить. Сначала позволь представить мою невесту. В этом нет нужды. Мой брат — рыцарь этикета, но иногда позволяет себе странную бестактность. Ладно, так и быть, я в твоем распоряжении. Сейчас вернусь. Не трудись, я знаю, что ты хочешь сказать. Я твой старший брат. И у тебя есть все. Титулы, дворцы, состояния и привилегии. Уважай преимущество, которое осталось мне. Свобода. У нас есть кое-что еще. Долг. Ты обручился с Магдаленой. Это ты настоял. А я хотел проявить добрую волю, насколько это возможно. Что еще прикажешь? Не надо лишних оскорблений. Я не могу запретить тебе избрать женщину не нашего круга. Но ее не примут. Женщина, которую я тебе представил, станет моей женой. Сеньорита, следуйте за мной, вас ждут. А меня? Да, сеньорита. Прошу. Подойди. Я велела привести тебя, чтобы поговорить. Мне не о чем говорить с тобой. Вот как? Мы на «ты». Я просто отвечаю так, как ко мне обращаются. Не будем терять время, сеньорита. Вы хотите лишить меня того, что принадлежит мне? И если чутье меня не обманывает? На всю жизнь. Чутье не обманывает вас, сеньора. Хватит. Фернандо мой жених, и весь Мадрид это знает. Он представил меня как свою невесту, хотя Мадрид этого не знает. Это ложь. А если это правда, он сошел с ума. Скажите... Как долго продлится это безумие? Фернандо вам не ровня. Он знатен, богат. Что вы можете ему предложить? Любить его всем сердцем. Это не в счет. Я тоже его люблю. А я не могу жить без него. Не могу и ничего больше. Вы не понимаете. Я напрасно потратила время, а вы упустили свой шанс. Я собиралась предложить вам что угодно, лишь бы вы отказались от Фернандо. Спасибо, что не сделали этого. Уберегите деньги, сеньора. Они понадобятся, чтобы найти мужа своего класса. Вы, кажется, хотите оскорбить меня? Я всего лишь говорю правду. А сейчас позовите кого-нибудь проводить меня. Если наше присутствие тебя оскорбляет, я готов уйти. Этого я и жду. Я сделаю больше. Я покину дом, который не может быть моим. И уеду из Мадрида. Ладно. Уезжай куда хочешь. Но помни, однажды ты раскаешься, вернешься и признаешь мою правоту. Этот день никогда не настанет. В настоящий момент я чувствую, что ты недостоин носить наше имя. Я не желаю тебя видеть. Как скажешь. Прости, что оставил тебя одну.
Ты говорил с братом? Да, о всяких мелочах. Хорошо. Хочешь, уйдем отсюда? С радостью. Этот глупец Фернандо Орлес издевается над приличным обществом Мадрида. Его можно простить. Я его понимаю, это любовь. Такая любовь, что он готов торговать цветами днем, а она по ночам, в одиночку. Вы только что оскорбили моего брата. Очень жаль, сеньор. Но стыдно должно быть вам. Я не позволю. Но позволяете, чтобы плебеи лезли в вашу семью. Что это? Как надо вести себя в обществе? Отдай. Это больше не нужно. Правда? Скорее бы оказаться подальше от Мадрида. Может, скажешь, куда мы едем? В Гранаду. В Гранаду? Красивый город? Да, Альгамбра, Генералифа и Старый собор, где мы обвенчаемся. Иди. Карлос? Фернандо, мне нужно его увидеть. Проходи. Привет, Карлос. Фернандо, ты должен вернуться домой. Нет, мы через час уезжаем. Речь идет о твоем брате. Если он передумал, то я нет. Пойдем. Умоляю. Немедленно. Что случилось? Не могу сказать. Не волнуйся, я быстро. Нет. Все осталось, как было утром. Прислуга не решилась ничего трогать. Для Фернандо. Если ты читаешь это письмо, значит, я не вернулся. Я не оставляю никаких указаний, поскольку знаю, что ты не посрамишь наше имя. Прости за то, что я тебя обидел. Поверь, сейчас меня печалит лишь одно. Я ухожу, не обняв тебя. Шлю тебе крепкое объятие. Что будешь делать? Послушаю его. Во всем? Во всем. А Соледад? Фернандо, наконец-то. Я читала в газетах. Ты очень страдал. А когда страдаешь,
Чувствуешь себя одиноким. Я постоянно думала о тебе. Все время. Я тоже. Но совсем иначе. Иначе? Почему? Я решил расстаться с тобой, Соледад. Нет, это неправда. Ты меня пугаешь. Я должна вести другую жизнь. Да, я согласна. Я всегда буду дома, где скажешь. А ты будешь приходить ко мне, когда сможешь. Или когда захочешь. Я не буду тебе помехой, клянусь. Все. Все, что угодно. Но с тобой. С тобой. Нет, Соледад. Не получится. Я понял, что объединяло меня с братом. Ему пришлось умереть ради этого. И я должен отплатить ему за его любовь, которую я всегда отталкивал. Я должен чтить его память, должен исполнить его волю, покончив с тем, что стало причиной его смерти. Я не понимаю, Фернандо. Не могу понять. Соледад, ты никогда не слышала о принципах, о долге? Эти законы неумолимы. Я не в силах противиться им. Этого никто не может. Они противостоят нашим чувствам, желаниям, и всем низменным страстям. В этом суть мужской чести. Я не хочу терять тебя. Не могу. Для меня это словно потерять саму жизнь. Скажи, что это неправда. Скажи мне это. Все решено. Я унаследовал многое, включая эту жертву. Это в память о брате. Но... тебе не придется заботиться о будущем. Я сделаю так, чтобы ты ни от кого не зависела. Ты будешь жить в достатке. Уходи. Уходи. Прочь! Según mi fe de bautismo nació esta preciosidad. En un puesto de castañas que tenía mi mamá. De castañas asas me crié en la ribera de curtidores. Y allí conocí al niño de mis amores. Que de chulo y gitano que es el chiquillo apaga las cerillas con un martillo y tiene puesto en su alcoba al lado de San Antón un retrato de Vicente Pastor. Зачем ты меня сюда затащил? Лучше сидеть в зале ожидания. И потом, ты ищешь артистов. Точнее, артисток. Ну да. Бесполезная поездка. Лучшие испанские артистки в Париже. Заставишь их крикнуть «Оле-оле», и публика вопит «Вива Андалусия». Хватит пить. Мне нужно залить горе. Ты его не зальешь. Разве что слегка подмочишь. Все не так уж страшно. Он поступил, как и все.
Нет, он был не такой. Раньше был, а теперь такой. Лола о тебе говорила. С чего начнем? Бессердечный, я ее научила. Как вас объявить? Солидат. И все? И все. Давай. Ничего, не бойся. Слушай, маэстро, с меня хватит, пошли. Нет, подожди минуту. Мне нравится музыка, послушай. Солидат. Когда в углу своем одна сижу в печали, святой деве обращаюсь за ответом. За что со мной ты так обходишься жестоко? Я страдаю от рассвета до рассвета. Mira, niño, que la Virgen lo ve todo y que sabe lo malito que tú eres, que queriéndote yo a ti con fatiguitas, el amor buscas tú de otras mujeres. Serranillo, no me mates, gitanillo. Qué mala entraña tienes pa mí, cómo puede ser así. Cuántas veces en mi reja me sorprende los primeros resplandores de la aurora, esperando por si alguna vez te acuerdas de esta pobre enamorada que te adora. Pero tú quizá gozando otros quereres, ni un momento pensarás en que te espero. Y entre tanto que dichoso así me olvidas, de dolor esperándote me muero. Serranillo, no me mates, gitanillo, qué mala entraña tienes pa' mí, cómo puede ser así. Хорошо, у тебя получилось. Просто здорово. Ну, если мы опоздаем на поезд. Поездов больше, чем хороших певиц. Хочет познакомиться. Зачем? Он готовит новое представление. Вы о нем слышали. Месье Горналь. Меня не интересует месье Горналь. Зато меня интересуете вы, сеньорита. Как певица. Я не певица. Я никто. А чем вы занимались до этого? Не помню. Романтическая профессия, месье. Продавщица фиалок. Фиалки? Поющая продавщица фиалок. Позволите? Мне все равно. Вижу, у вас трудный период. Легких? Я не знаю. У каждой женщины есть свои амбиции в жизни. Зачем это вам? Меня интересуют трудные моменты. Вам повезло. Меня уже ничего не интересует. Почему? Потому что я умерла. Да-да, можно улыбаться, ходить по улицам, петь и оставаться мертвой, как я. Вы не пробовали путешествовать? Нет. Хотя я не против оказаться подальше отсюда. Я не могу. Я вел себя как подлец.
Я понимаю. Ты не соразмерил силы. Ты любишь ее, Фернандо? Очень. Сам этого не ожидал. Как она на меня смотрела. С каким отчаянием. Разве такая любовь может кого-то обидеть? Нет, не может. Думаешь, брат простит меня? Думаю, да. Ты куда? Соледад. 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 Admirer, ce peu, mais c'est toute ma fortune. Viens avec moi, je connais l'endroit où l'on craint même pas le clair de lune. Sous les ponts de Paris. Нет, нет, хватит. Что скажешь? Ну, только не надо врать. Да, надо признать, что ее французский несколько... Ну, так себе. Плохо, да? Хуже некуда. Это ничто. Песня должна исходить из сердца. И должна полностью отдаваться публике, без колебаний. Словно с песней отдаешь душу, иначе песня — это чернила на бумаге. Нельзя петь только голосом. Надо воспоминаниями, дурными, хорошими. Если воспоминаний нет, придумай их. Давай, еще раз. По-испански. И прояви темперамент. Любовь, ночной Париж, любовь, плеск серых волн, по водам лодочка скользит, в которой мы вдвоем. Amor, el Sena gris, el bote me será. Voguemos que en el corazón la dicha canta su canción. Soñemos que la luna ya flotando sobre el río. Bernal, достоин восхищения. Такой прогресс за три месяца. Los puentes de París supieron nuestro amor. Bajo algún puente me diste aquel beso. Y desde entonces te quiero por eso. El Sena busca el mar y te hablará de mí y te dirá que me han visto llorar los puentes de París. Лучше. В день премьеры забудь о публике, декорациях, оркестре, обо всем. Думай о себе, и зрители тебе поверят. Это нелегко. Нелегко, нелегко. Успех легко не дается. Придется забыть, что ты продавала цветы в Мадриде. Слушайте, я не просила привозить меня в Париж и делать из меня певицу. Нечего кричать. Мне хочется уйти, слышали? Уйти. И не мечтай. Будешь работать, сколько потребуется, и дебютируешь через месяц. И запомни, здесь командую я. Да? Хорошо. Тогда завтра я отправляюсь домой. Стой. Я ухожу. Это последнее слово? Приличное последнее. Ладно.
Ты все равно будешь петь в Париже. И если после дебюта захочешь вернуться в Испанию, отпущу. Даю слово. Он взглянул не спеша, сразу дрогнула душа. Мой мужчина, для него буду жить, пока сможет верным быть. Мой мужчина. Y le doy cuanto soy, lo que tengo se lo doy a mi hombre. Y así estoy, es un macro, un gigolo, pero no importa porque así le quiero yo. Cualquier día por Pigal hará mi mal, otra vez le perderé, luego no sé. Ni lo que va a ser de mí, porque le quiero. Solo tengo corazón para Manon. Si me pega me da igual, es natural que me tenga siempre así, porque así le quiero. Ya no tengo corazón. Le intento olvidar y me dejo convidar por los hombres, pero no puede ser porque solo soy mujer pa' mi hombre. Todo París busco la mirada gris de mi hombre. Si me ofrece su amor, le perdono lo peor a mi hombre. Por amor, je suis comme ça, n'importe quoi. Busco a mi hombre sin saber dónde andará. Cualquier día por Pigal para mi mal, otra vez le perderé, luego no sé ni lo que va a ser de mí, porque le quiero. Solo tengo corazón para Manon. Si me pega me da igual, es natural que me tenga siempre así, que así le quiero, ya no tengo corazón. Спасибо, спасибо. Надо выйти еще? Нет, пусть учится ждать тебя. Идем. И после этого ты хочешь вернуться в Мадрид? Не знаю. Ради этого стоит жить. Советую подумать. Жизнь на сцене — это много слез и мало радости. Тяжелый труд и каждый вечер дебют. С тобой не страшно. Буду рядом, пока не прогонишь. Многие будут тобой восхищаться. Тем лучше для тебя и хуже для меня. Еще одна вечеринка и сотни приемов. Ни минуты покоя. Я жду отплытия корабля. А ты? Я? Я должен благодарить тебя за все. Меня? Это король доверил тебе важный пост. Его Величество доверил его тебе, а не мне. Я не готовился к дипломатической карьере. Она нелегка.
Она легче, чем ты думаешь. Сейчас. Я обо всем подумала. В эту папку я положила инструкции министерства. Видишь? Если хочешь, почитаем вместе. Нет, нет, завтра. Завтра обед в посольстве Франции. А после обеда отплываем. Корабль ждет. Слушай. По прибытии в Рио-де-Жанейро вам следует собрать персонал посольства и ознакомить его с инструкциями министерства. Фернандо, можно тебя спросить? Конечно. Ты счастлив со мной? Разумеется. Ты изменила мою жизнь. Ты хочешь сказать, что любишь меня из благодарности? Это было бы печально. Раз уж заговорили о печалях, тебе больше не грустно? Нет. Тогда, если ты не против, продолжим чтение. Как скажете, сеньор посол. Парижу всегда требовалась хоть одна испанка. И вот появилась эта красотка. Новое чудо Арналя. Красивая пара. Похоже на влюбленных. Если бы Арналь заинтересовался мной, я бы тоже стала известной. Надо же. Всего 2 года. Да, но она хорошая артистка. Отличие от тебя. Чтобы жить рядом, надо любить друг друга или увлекаться одним делом. Мы оба любим театр, музыку. Тебе этого достаточно? А тебе нет? Я тебе обязана всем. И сейчас я в твоих объятиях. Мадемуазель Морено. Мсье? Я мечтаю вас послушать. Это просто. В театре. Я пою каждый вечер. У меня нет времени. И я хочу, чтобы вы спели специально для меня. У меня автозавод в Чикаго. Я подарю вам последнюю модель. За одну песню. Спасибо, у меня есть машина. Но мне нужен шофер. Скажите, сколько бы вы хотели получать? Этой песни я тебя не учил. Как жаль. Мне так хотелось послушать вас. Вы не ходите в театр? Не могу себе позволить, сеньорита. Может, когда-нибудь. Когда-нибудь? Нет, сейчас. Пожалуйста, фру-фру. De l'homme toutes les larmes, coucou, coucou, certainement la femme séduit surtout par son gentil coucou. La femme est portée quelquefois. La culotte est dans son ménage, les faits est constaté, je crois, dans les liens du mariage. Mais quand elle est pas pédalon, aux culottes comme suave, la chose à me semble plus grave. Et je me dis à la voyant Frou-frou, frou-frou Par son chibon la femme Frou-frou, frou-frou
de l'homme et toutes les larmes. Foufou, foufou, certainement la femme séduit surtout par son gentil. Сеньорита Морено, храни вас Бог. Мадемуазель Морено, спасибо. А, это вы? У вас есть 20 тысяч франков? Да, мадемуазель. Именно столько платят мне в театре. Вот. Большое спасибо, сеньор. Больше вы мне ничего не должны. Возьмите, чтобы вы могли ходить в театр. Теперь ты добилась признания в прессе, поскольку внесла немного жизни в искусство и искусство в жизнь. Подписано Колет. А Фигаро анонсирует твое турне по главным столицам Европы. Это всем известно. Правильно. Но никому не известно, что турне начнется в Мадриде. В Мадриде? Ни в коем случае. Почему нет? Я не хочу. Этого хватит. Ты ведь хотела вернуться в Испанию, помнишь? Поедешь и дашь один концерт. Умоляю, не настаивай. Я знаю, почему ты не хочешь ехать. Ты любишь его, как в первый день, и боишься его увидеть. Может быть. И все же ты поедешь, несмотря ни на что. Поедешь одна. Я хороший игрок, и сейчас я очень рискую. Согласна? Нет, не поеду. Солидат Морено. Единственное выступление в Мадриде. Говорят, эта певица на самом деле из Мадрида. А вы не хотели идти по силу. Напишите Магдалине, что она потеряла. Напишу. Весна на улицах Мадрида. И словно птицы вернулись стайкой звонкой фиалок продавщицы. Que pregonando parecen golondrinas que van piando, llévelo usted, señorito, que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, pa' lucirlo en el ojal. Простите, ваше превосходительство. Простите его. Lo que se dice un tipo de madrileño. Neta y castiza, que si entorna los ojos
te cauteriza, te cauteriza. Llévelo usted, señorito, que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, pa' lucirlo en el ojal. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, pa' lucirlo en el ojal. Нью-Йорк, Геральт, вы едете в Америку? Очень скоро. Импарсиаль. Говорят, Горналь нашел вас... В салоне Болеро, верно. Неожиданная удача. Скорее, финал короткой главы. Расскажите. Все давно забыто. Сеньорита, вам надо переодеться. Извините, господа, до встречи. Прошу, господа. Выходите. Большое спасибо. Я просила, чтобы все ушли. Тебе незачем входить. Короткая глава имеет право на защиту. Я тебя позову. Хорошо. Какую защиту? Я отлично помню каждое слово величественного сеньора. Я отдавал долг памяти брата, исполнял его волю и убрал тебя из своей жизни. Я лгал тебе, чтобы ты меня возненавидела, чтобы осталась дурная память и чтобы тебе было легче меня забыть. Ты своего добился. Что тебе нужно? В тот вечер я вернулся. Хотел вымолить у тебя прощение. Мне сказали, что ты уехала. И не вернешься. И ты уехала не одна. С тех пор я больше о тебе не слышал. И сейчас, увидев меня, ты вспомнил о нескольких счастливых моментах, так? Я всегда помнил тебя, Солидат. И это мешало тебе жить своей жизнью. Своей жизнью. Эта жизнь без тебя ничего не значит. Я готов на все, лишь бы не потерять тебя. Давай уедем вместе куда-нибудь, только со мной. Вместе, навсегда. Нет, Фернандо. Слишком поздно начинать сначала. Почему? Это никогда не поздно. Ты любишь другого? Скажи мне. Если ты хочешь знать, я скажу. Я любила и люблю тебя. Теперь ты можешь идти. Сейчас же уйди. Проводи этого сеньора. Не трудитесь. Но как она? Изменилась, да?
Это естественно. Она стала настоящей звездой. Я знаю, ты твердишь, что я дурна, с душою черной, горда без меры, что я корыстна и себялюбива, что я надменна и холодна. De no ver tu pasión correspondida, y eso en la vida lo lograrás. No te ocupes de mí, no he de ser para ti, no te canses, déjame ya. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala, déjala. Si hablando así de mí vas a las gentes, mi nombre echando por el arroyo, porque en mi reja lloras como un niño, mi cariño vas a implorar. Si dices que soy mala y soy perversa, y el alma tengo endurecida, porque pensando en mí pasas la vida, si mi cariño no has de lograr. No te ocupes de mí, no he de ser para ti, no te canses, déjame ya. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala, déjala. Погаси свет. Хочу отдохнуть, не могу больше. Сеньорита, вам надо переодеться, вечером прием во дворце. Возьми экипаж и привези все, переоденусь здесь. Мне надо отдохнуть. Ты приехал. Как видишь, не сдержал слова. Прости. Это нетерпение игрока. Увези меня отсюда. Ради всего святого. Как можно дальше? Тебя ждут во дворце. Нет, нет, уедем сейчас же. Немедленно. Не надейся обмануть меня. Я знаю, ты бежишь от того, чего тебе больше всего хочется. Королевский театр в Лондоне. Когда смотрю в твои темные очи, чернее ночи, я пропадаю, душа наружу вырваться хочет. Бессердечный, я умираю. Берлин. Дебют знаменитой певицы Солидад Морено. Anda, vete que no quiero pasar por ti más fatiga. Te portas como quien eres. Caramba, ¿qué más quieres que te diga, yay, yay? ¿Qué más quieres que te diga, yay, yay? ¿Qué más quieres que te diga? Римский театр Тевере. Los ojitos de mi moreno se parecen a mi madre, al señor del gran poder, le alumbran cuatro faroles, y
y a mí me alumbran tus ojos, caramba, que brillan como dos soles, ya, ya, que brillan como dos soles, ya, ya, que brillan como dos soles. Чем ближе к Нью-Йорку, тем больше я волнуюсь. Я им понравлюсь. Они поймут песню. Можешь быть уверена. Они все почувствуют. Ты мне веришь? Полностью. Ты мне нужен, Анри. Прошу, не оставляй меня, пока не пройдет этот дебют на Бродвее. Я эгоистка. Знаю. Без твоей помощи я не могу ни говорить, ни петь. Ничего не могу. Ты меня простишь? Я тебе благодарен, и я люблю тебя. Слушай внимательно. У тебя будет оглушительный успех. Слава и деньги навсегда. И я стану тебе не нужен. Ты всегда нужен. Всегда вместе на всю жизнь. Титаник. Айсберг, корабль пошел ко дну. Погибли 1500 пассажиров. Все? Тихо. Выжившие находятся на борту торгового судна «Титус», пришедшего на помощь. Срочно, радиограмму на «Титус». Риж запрашивает о двух пассажирах. Читай. Анри Гарналь через «Г». Нет, в списке выживших не числится. Кто еще? Солидат Морено. Тоже нет. Впрочем, подожди. Две женщины и ребенок еще не пришли в сознание. Вот диагноз. Нервный шок и воспаление легких. Сообщим позже. Пять, десять, пятнадцать, двадцать, двадцать пять тысяч франков. Счет оплачен. Надеюсь, больше не возвращаться сюда, сеньора. 80 000 франков. Жизнь сеньориты Морено стоит намного больше. Она выжила. И потеряла голос. Вы это тоже включили в счет? Вот квитанция, сеньор. Что еще? Ничего серьезного для организма. Формирование голоса имеет свои особенности. Отдых в течение года, 2 лет, 7 лет, 100 лет. Вы неисправимые оптимисты. Низкий вам поклон. Не волнуйся, тебя уже звали из Альгамбры. Соглашайся. Так, небольшая репетиция. Давай. Думаешь, смогу? Конечно, сможешь. Ну? Порядок? Горле не першит? Немного. Только когда пою. А я не пою. Как не поешь? Чайная роза, как раз для твоего голоса. Давай, начинай. No desdeñes mi amor, que contigo es la vida un encanto, y sin ti es un dolor. No puedo, no puedo. Не могу. Очень жаль, поверьте. В комедию вас поставить не могу. Хоть ненадолго. Мне необходимо работать. Пришлось продать квартиру. Молчите, если хотите получить контракт. В этой профессии бедность — это сертификат непригодности. И снимите траур. Он вам мешает. Ведь он не был вашим мужем.
заставляет ждать, словно дешевую певичку. Не может быть. Это она. Но она была королевой Парижа. Была. Сеньор Верон не принимает. Может, завтра? Завтра будет то же самое. И потом тоже. Я знаю. Очень жаль. Спасибо. Добро пожаловать, герцог. Заявление для прессы. Ваши политические проекты. Старики говорят о том, что они сделали. Молодые о том, что делают. А глупцы о том, что хотели бы сделать. Я приму вас в моем доме. Мы придем, сеньор посол. Карлос? Простите. Наконец-то, Фернандо. Карлос, сколько же прошло времени? Почти 10 лет после смерти Магдалены. Светлая ей память. Она мечтала видеть тебя министром. Ты примешь предложение? Не знаю, я обещал дать ответ завтра. На следующий год? Сегодня 31 декабря. Да, 31. Подожди в машине, я попрощаюсь с этими господами. До скорого. До скорого. Что делаешь вечером? Надеюсь, пойдешь со мной? Познакомлюсь с невестой. С невестой? На недельку-другую, как обычно? Нет, это серьезно. Познакомишь как-нибудь на днях. Сегодня ужин в министерстве. А затем я немного поброжу по Мадриду, по местам нашей молодости. Которая больше не вернется. Верно. Тогда мы слишком много требовали от жизни. Помнишь, Карлос? Хочется узнать, сколько наших амбиций смогла удовлетворить жизнь. Не понимаю, Фернандо. У тебя есть все. Ты высоко взлетел. Я одинок. Ты достиг всего? Нет. Того, чего хотели другие. Жалеешь? Об одном. Но очень сильно. Ты ее не забыл? Нет. Это был момент, когда мне показалось, что у меня есть сердце. Потому что оно было у нее. Она в Мадриде? Да. Знаешь, где? Да. Едем. Едем. Ну и публика сегодня. Не лучший вечер для дебюта. Твой выход. Видишь, какая сегодня публика? Осторожно. Мне страшно. Думаешь, получится? Как в лучшие времена. Перед Новым годом все получается. Не волнуйся. Я уже отвыкла. Мне лучше уйти. Я тебе уже заплатил. Нет, дочка, нет. Они так орут. От голода и не так заорешь. Держи. Я их сейчас подготовлю. Уважаемая публика! Катись! Дорогая публика!
Много лет назад певица, которая потом обрела мировую славу, дебютировала на этой сцене. И сейчас, после долгого отсутствия, она не смогла устоять перед зовом искусства и перед сказочным контрактом, который ей предложил салон Болеро. Сеньоры, кто не помнит гениальную несравненную Соледад Морено? Давай, выходи на сцену. Давай. Ой же! Держи. Простите, это мы бросим на сцену. Не скупитесь, сеньорито. Он не стоит и реала. Этот маленький букетик. Этот маленький букетик первых ласковых фиалок. Sus ojos alegres, su faz risueña, lo que se dice un tipo de madrileña. Neta y castiza. Que si entorna los ojos te cauteriza, llévelo usted, señorito, que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, pa' lucirlo en el ojal.
Сеньоры! Сейчас пробьет 12! Готовьтесь встретить Новый год! С Новым годом, Солидат! С Новым годом, Фернандо!